Хорошо, пусть кратко. Что Россия готовит на серпень, на август для Украины? Кратко. Прикордонни території, ще раз, репятерка мечей. Здесь спадут по стрелом. Очень аккуратно до конца августа прям. И мне как бы, мы смотрели просто в эфирах уже, там падало, что обстрелы будут 8 числа. После 8, после 8, там вот как раз вот. И получается, что потом мне не нравилась карта шестерка мечей, потому что шестерка мечей говорит как раз таки о том, что Россия в наступление пойти хочет. То есть я так понимаю, что я так понимаю, что в Серпне может быть какие-то наступления по фронту, да, там или на Донбассе, например. То есть смотри, что опасно может быть в Сербии, да, по обстрелам я сказала, это про, про, про кордоне территории, это первоочередное. Вот прям они будут мстить в Сумщинах, и так далее. Харьковщина, Днепропетровщина очень аккуратно. И по наступлению мне не нравится, потому что мы уже смотрели, падал шестерка мечей, Донбасс. То есть будут какие-то наступления, будут оккупации на Донбассе, я сразу говорю. И меня очень сильно смущает, чтобы они не пошли по Запорожской области или по Херсонской куда-то снова в наступление. Вот. Uh, я считаю, что все-таки будет еще обстрел uh, железной дороги этой, которая с Мариуполя построена была. То есть, когда мы смотрели в что раз, ну как раз вот мы по картам смотрели, там падало что получается серпень, вересень, вот, вот это два месяца, когда мы обстреляем эту дорогу. По сути, им крымский, нам крымский мост не нужен, нам нужна эта дорога. То есть они полностью сделали так, чтобы крымский мост как бы им не, не нужен был для транспортации вот этих вот всех ору, орудий своих. Они сделали дорогу, то есть дорога, да, потом, смотри, еще будет обстрел аэродрома 100%, потом показывала, что э, показывала, короче, падала смерть чего-то ребенка с политиков российских, типа как карма, кармически, вот знаешь, какая-то как отплата, там прям марафан падал. То есть это либо генералы, либо какие-то вот э, политики да, там военные, ну, политики с военными сейчас тесно очень в России и в Украине, поэтому это понятно все. Там карта Аэрофанта просто падала. Потом, смотри, э, так, по авиа... там по базе по Крыму должны мы еще влупить по какой-то. Там падала наконец конец серпня, там с 20-х чисел. Я так детально не смотрела, думаю, ладно. И мне еще тогда сон был, я помню, что в Москве сначала показывали там воду, там какое-то наводнение у них было, а потом показывали типа, что земля трескается, то есть будет какое-то землетрясение. А после этого в новости вышли, что в Киеве еще будет должно, то есть так понимаешь, если в России будет, и у нас будет землетрясение. Четко показывал, как земля трескается, что вот такое вот было. Ну как-то так вкратце, если. Но там богато тоже было. Коментарі вже про те, що ми хочемо типу, захопити Курську станцію для того, щоб обміняти на Запорізьку станцію. Да? Потім там писали, ну це в принципі правда. Угу. Потім там писали про те, що Ну, да, там про обмін писали. До речі, коли ще рік назад мої підписники не дадуть мені збрехати, нам якраз таки обіцні булася так, Кінбурзька каса. Кенбургская, да, вроде коса, правильно? Mm -hmm, так, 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 так. Вот. И мне снилось, что там пацаны наши украинские сидели, за соусники Мы такие, типа, еще. А почему? Прошел год, ровно, лето, вот оно. Тоже летом снилось прошлого года. Вот оно, почему. Mm -hmm. Понятно. Они там хотят же сейчас типа, все это деоккупировать. А что он принесет это все? Ну, я спрашиваю, что принесет нам оккупацию, да? Вот карта отшельника падает эрафант, типа ну хорошо, и что? Окупация. Давай так, давай в позитивном ключе посмотрим и в негативном ключе посмотрим. Да, да, окей. В позитивном ключе, что он принесет оккупация в вот, Курске, например. Ну, все правильно. Смотри, во-первых, э Давай так, смотри. Колесница и влюбленная, влюбленная всегда у меня про кордоны, про пути и так далее. И колес, колесница. То есть, образно говоря, мы их отодвинули с того места, куда бы они могли пойти в наступление через границу. Это супер, классно, да? Это позитивная новость. И плюс ко всему, все-таки, я думаю, что оккупация станции должна быть для того, чтобы поменять на Запорожскую. Вот почему, собственно говоря, показывали постоянно, что Херсон и де... Херсон декупирует Запорожскую область. Скорее всего, после вот этого движения будет дальше, как бы, а в негативном ключе такие события снова случится в Украине после декупации. здесь показывать реакцию неадекватную России. То есть я думаю, что обстрелы как бы, да, ужесточатся. Но, ну, в принципе, нам на август и падало, что обстрелы ужесточатся. Mm -hmm. В частности, про кордонных территорий вот этих вот. Сумщины, Черниговщины и так далее. Ну и здесь по картам показано, типа, знаешь, что семерка Пентакли, типа, эта карта несет вся успеха. То есть э, все радуются, замечательно все, но мы же как бы знаем, какой ответ потом последует после всего этого. То есть то, что мы оккупировали, ну замечательно, а что потом? Вот у меня всегда вопрос. Мы делаем какие-то действия, совершаем, а что потом? Типа знаешь, как, типа, ну не стоит того оно. По картам mm -hmm. так все показано. начнем с того, что я более чем уверена, что вот эти все... Во-первых, мы нюхаем, дышим э ракетами, понимаешь, которые летают над головой, это первое. Второе, более чем уверена, что Россия там что-то придумывает, чтобы как бы травить нас ракетами опять-таки. Поэтому то, что мы там нюхаем, то что сухоцвет пали, то такое. Mm -hmm. У нас такой организм, что мы вас посмотрим, конечно, но я сомневаюсь, что прям кто-то втравит сейчас. Кроме России ракет. Я такого здесь ничего не вижу особо. Mm -hmm. Ну, смотри, в данный период времени показывает, что просто это был вот такой вот период. То есть не вижу я того, что в дальнейшем будет прям, ну, немножко по-разному. До лета еще очень долго, до следующего, поэтому предлагаю посмотреть все-таки ближе к лету. Рановато пока. Ну, хотя сейчас в любом случае климатические изменения какие-то будут, там зима будет холоднее, лето жарче, это понятно, потому что мы уже настолько сильно задрали эту природу и землю, что действительно, что нам просто мстят, это так понятно. Ну и плюс ко всему не забываем о том, что куча опытов ставится и всего остального. То есть человек сам это все, сам это все создает своими руками. Все. Ну смотри, я бы не сказала, тут четко по карте Луны падает сузон Пентакли и колесница. Движение у них не прекратится. СВО у них не прекратится, я сразу говорю. Им нужен контроль над Украиной. То есть тут нужен контроль над Украиной четкий. Движение будет дальше, карта колесницы падает. То есть я не скажу, что они остановятся. <звучит> Слушай, если честно сказать, карты меняются постоянно, то есть вот так вот, да, но я изначально просто говорила о том, что очень большая есть вероятность того, что все-таки будет оккупация там. Потому что мы изначально, когда все практики утверждали, что все хорошо у нас, у нас там прям бабочки летают, все будет нормально. Я выходила и говорила, что будет оккупация Донецкой области, такого-то, такого-то. Они начали окупировать потихонечку там. То есть я здесь не вижу ничего хорошего, честно. По падает карта повешенного, она, в принципе, говорит о том, что ситуация в таком состоянии ничего не меняется. Но не движутся все равно. Как раз-таки в этом направлении. То есть я думаю, что здесь вероятно окупаться. Но извините уж как есть. Надеюсь, что такого не будет. Смотри, давай так. Те, кто был богат, да, то он останется богат. Тот, кто был беден, он будет беден. То есть ничего нового здесь не вижу голода, mm -hmm. никакого я тоже не вижу. Ну, не вижу. Взрастание mm -hmm. цен будет сто процентов, да. То есть, прежде чем идти в Европу, если мы так сильно хотим, то нужно зарплаты европейские, чтобы у нас были. Mm -hmm. Подниматься будут просто цены. Здесь кройка Пентакли, двойка Пентакли. То есть, балансировать будет оно. Знаешь, mm -hmm. то падать, то вырастать. но в основном, как-то вот так, скакать.